Ну, это можна зробити обязательно і там отримати консультації по дальнішому ходу стіжання саха дуже багато думок є про те, що взагалі вдома де є діти, особливо дуже маленькі діти, не варто взагалі тримати ніяких живот тварин. Це правда, чи це міф? Валерий Никитинович, да. ну, у вас, у вас, у вас, у вас... Да. непростоинтересно. Я не про психологию <laughs> расскажу, скажу, не про социальные аспекты, самые с точки зрения. Это безопасно для здоровья детей? Ну, вообще-то, если смотреть, то надо изолировать вообще ребенка от всего. И тогда мы будем спокойны, что он растет. Но мы общаемся с людьми, с животными. Если человек растет в среде животных, он по-другому ко всему относится. Ко всему. То есть это нормальное явление. Мы выросли... И вышли откуда-то оттуда с деревьев, спустились, это нормально. У меня, допустим, код дома. Почему нету собаки? Потому что площадь не позволяет. Площадь позволяла, обязательно завел бы собаку. Двое детей, и, соответственно, скажем так, всю дорогу были кошки. То есть, что один маленький был, что другой, и все были с улицы. То есть не то, что я где-то их покупал с документами, все с улицы, и все нормально. И дети относятся к животным по-другому, то есть я наблюдаю. То есть, если человек хочет все-таки, чтобы мы росли по-человечески, я думаю, что животные это самый оптимальный вариант. К сожалению, дети очень часто хотят, вот хочу собачку, хочу, поп хочу попугайчика, хочу там рыбок. И здесь очень важно, что вот захотел рыбок, пожалуйста, вот у друга есть рыбки, отведите, пусть он там покормит их, уберет. У него желание пропадет. Ну, ш, хочу хомячка, купили. Через неделю это я не уже игрушка. не хочу. Так. Я не хочу. Хочу собачку, купили. Через месяц уже папа с мамой выводит. То есть хочу, вот э, к нам приют, привозят очень часто детей. Вот когда начинаются каникулы у детей, у нас экскурсии, и мы э, объясняем, что такое животные. Но наша цель объяснить детям, что если вы хотите животные, это ответственность. Вот вы хотите. Пожалуйста, поиграйтесь, пообщайтесь, і тоді ви поймете наскільки ця відповідальність велика. Я власне запитую, бо а, дуже багато родин, де а, чоловік з дружиною, вони планують а, народити дитину. І перед тим як вони плануються зробити завагітнити, то вони просто викидають на вулиці своїх а, а, домашніх улюбленців. Ну вже не улюбленців, я так розумію. Це ну, просто поясніть ще раз, що це хибна думка, не треба такого робити. Сам телі очень ответ на від напрос. А... Если мы вернемся к такой всем известной книге, как Библии, да, мы узнаем о том, что Бог дал нам как в подарок наших меньших друзей. Я не думаю, что э, Бог, да, для тех людей, которые не верят в Бога, пусть это будет природа, которая с нами рядом создала такие прекрасные существа. Я не думаю, что э, это источник опасности, это как раз источник радости, который приносит каждый день. У меня э, собака и кот площади не позволяют, но тем не менее у меня собачка и котик, и э, с, они обе с приюта. И э, здоровый вы знаете, вот я честно вам скажу, я э, поддерживаю абсолютно все ваши слова, но к сожалению для большинства людей это как раз не э, источник э, добра, там, да, и все, что мы прекрасно с вами принимаем, да, животные, а это источник агрессии. И почему так? Потому что, к сожалению, наши э, в тех же СМИ, когда собака покусала ребенка. Когда, опять-таки, вспоминаем бешенство, которое было в городе Киеве. Поэтому такое-то и отношение. И ну, это как бы такая ремарка. А мой вопрос: все-таки, вот должно ли что-то поменяться в семье по отношению к ребенку, я не знаю, там, проверять ребенка на те же яйца-глист, если мы говорим, да, с каким интервалом, Какое, какие должны быть, чтобы было правильное взаимоотношение в семье домочадцев и животного? Потому что все-таки это действительно... Действительно, это совершенно другой организм. Совершенно все по-другому. Давайте я расскажу. Во-первых, к нам очень много обращается в наш приют. Людей хотят сдать кошечку, собачку, потому что вот, ну, пара планирует иметь ребенка. Это про что я казала, а что? Вот мы хотим сдать, потому что вот мы слышали, нам говорили, и зачастую СМИ несет информацию. Ну, во-первых, надо реально изначально, скажем так, понимать, зачем вы брали животное. То есть вот если вы берете, зачем вы его берете? То есть исходите из этой точки зрения. Если вы взяли, тогда вы обратитесь к врачу, узнайте, насколько ваше животное здоровое. Потому что таксоплазмоз, он распространенный. И медики говорят, у вас есть кошка? Есть. А вот значит это источник инфекции. То есть, а может быть это совершенно и не так. Поэтому здесь надо анализировать. Действительно, бывает иногда случаи, когда у людей аллергия на животных. Тогда действительно, что мы рекомендуем, просите у знакомых, дайте объявление в интернет. То есть животное не должно оказаться на улице. Если случилось, да, уже найдите ему пристанище. Рождается ребенок, я знаю, что многие сейчас пары наоборот берут животных, потому что они знают, что у ребенка будет лучший иммунитет. Но это животное здоровое должно быть. То есть, соответственно, посещение к ветеринарному врачу должно быть не раз в год, там, когда прививки, а должно быть чаще что такое я, то есть что такое какие-то инфекции и так далее. То есть все-таки гигиена, она должна присутствовать везде и во всем. Это нормально. Не только по отношению к животным. Поэтому здесь, я думаю, что все-таки надо Понімати ізначально за чим виберете животное, вот і все і думав, що зараз якраз ми маємо показати нашим гачам, як саме виконується програма стерилізації безпритульних тварин у місті Києві. Дивимося, і одразу після сюжету ми будемо відповідати на ваші запитання з нашого форума, Тому дочекайтеся. Упіймати, стерилізувати, відпустити саме за такою схемою працює столична програма регулювання чисельності безпритульних тварин. І цей метод найгуманніший, запевняють в Київській міській лікарні ветеринарної медицини. Як такова сама стерилізація не несе ніяких, ну в 90% випадків не несе побочних явлень. При цьому численність рождаємо сті до лікарні тварини потрапляють завдяки спеціальним волонтерам і опікунам, і при бажанні ними може стати будь-яка людина. А прощатися центр модифікації животних регістрацію видають волонтерське достовірення. Ті чотири лапі, які прибули сюди виключно на стерилізацію, довго в лікарні не затримуються. Сам же процес передбачає кілька етапів. Спочатку тварині роблять премедикацію. Це попередня медикаментозна підготовка до загальної анестезії. Вона заспокоює і усуває у тварини відчуття тривоги. Рот собакам зав'язують за для безпеки лікаря, адже реакцію на уколу безпритульної тварини передбачити не можна. Тут головне правильний підхід розкриті долоні і навіювання довіри. здесь просто работают те люди, которые уже, во-первых, прошли какой-то этап. Здесь работают только, наверное, из-за того, что они пытаются помочь животным, бездомным животным, потому что их обычно выкидают, и никто, ну, никому они не нужны. Далі ветеринари роблять наркоз, після чого тварина готова до оперативного втручання. Кваліфіковані медики щорічно проводять безліч таких операцій, тож цей песик у надійних руках. Також йому зроблять щеплення від сказу та одягнуть на шийник червоного кольору. Тож, якщо ви побачите на вулиці тваринку з таким шийником, це значить, що вона стерилізована і здорова, тому боятися її не слід. Як правило, осложнень немає. ми стараємося їх зі довго не держати того, щоб були місця для других животних. И опять же, шуличное животное, они не очень хотят э, общения из закрытого пространства. Є тут і тваринки, котрі потрапили сюди не задля стерилізації. В лікарні існує травматологічне відділення. Сюди чотирилапих привозять з травмами часто значними і несумісними з життям. Хто потрапив під колеса, хто постраждав від жорстокості людей? Усі вони потребують відповідного лікування. Тож перебування в лікарні триває значно довше. За цей час у багатьох з'являються хазяїни, і врати наші менші нарешті отримують піклування і любов, яку не знали до цього. Таких животних ми, ну, конечно. Звісно... к ним больше привыкаем и стараемся уже устраивать непосредственно здесь. Но если этого не получается, то они опять же забираются под опеку волонтеров на места их пребывания. Також знімальна група ало лікарю натрапила на історію Джекі, покинуту своїм хазяїном на зупинці біля одного студентського гуртожитку. Місцеві мешканці кажуть, що вона тут вже більше трьох років виглядає свого власника, котрий вочевидь викинув її з машини і поїхав далі. Однак по неї так ніхто й не прийшов. А жителі гуртожитку вже навіть звикли до чотирилапої сусідки. Очень полюбили эту собачку. Ми її приютілі, сделали ей повну стерилізацію в клініки, прививки сделали, тому що собака по суті бездомная. Безпритульна і мало кого до себе підпускає. Наш візит теж спочатку Джеки не сподобався. Вона гавкала й ховалася. Та згодом, відчувши добрі наміри, навіть дозволила себе погладити і місцевих здивувала її приїзд до телевізійників. Ми очень хотіли бы, чтобы просто кто-то посмотрел на красивую красиву псину і ну наверное, взяв би її к себе. Ось такі вони нічиї і часто навіть безіменні. Однак мають право на сусідство з нами. Головне дійти по розуміння і убезпечити співіснування з ними, аби ніхто зі сторін не викликав загрози.